Всем здравствуйте. Будем сегодня еще менять масло на Mazda 6, второе поколение GH, Дорист, мотор 2.0 бензин с коробкой автомат на 147 лошадей примерно. Масло будем заливать Лукойл Люкс 5В30. Тут есть, скажем так, есть некоторые вопросы по мотору, маленькие. Последний раз масло менялось 3000 назад. Что сейчас просто меняем масло моторное, а фильтр остается тот же. То есть фильтр не трогаем. Данный владелец, скажем так решил. Сливаем масло моторное. Головка на сливной болт на ключ головку 17. Вниз показал, как что сливать. Надеюсь, видно. Я думаю, разберетесь. Масло менялось, 3, может 4 тысячи назад примерно, уже черное. Говорю, фильтр трогать не будем. Данный владелец так решил. Просто поменять масло. Старую медную шайбу меняем на новую. Не забываем. Сливаем по возможности, что возможно. Чем меньше старого масла тем лучше. Конечно, максимально все невозможно еще слить. Там цилиндры, остатки каналов, все прочее. Возможности.
На Mazda 6 по инструкции по эксплуатации автомобиля написано 30, потом 40 момент затяжки. Тридцать, потом 40. Проверили все. Паш, привет. Чем хорош данный двигатель, можно сразу видно головка блока цилиндра, что поставить, в принципе, пустую старую какую-нибудь бутылку из-под литра и сразу заливать. Заливаем Lukoil Lux 5В30. Когда сливалось масло, если сливался фильтр 4 литра, когда заливается, потом показывает по уровень максимум. В принципе, достаточно очень удобно. Хотя по мануалу написано 4100, 4300. Все, залили. Заводим, проверяем, даем поработать пару минут, проверяем, нигде не течет, глушим, через пару минут можем проверить уровень масла. Да, на машине все, замена масла осуществлена. Всем спасибо, хорошего настроения, хороших выходных, все. Всем до свидания.